Дорогие друзья, сегодня я расскажу вам, как я делала вот этот красивый камин-макет. Это фальш-камин. А дальше по видео вы увидите, как я его делала, какие были размеры. Если что-то будет непонятно, пишите в комментариях. Всем спасибо. Приятного просмотра. Вот смотрите, поддон мы поставили, повыше подняли немножечко. Так, и вырезали две боковушки. Таких вот. Эти боковушки мы сейчас приклеим вот сюда, в бок нашего камина. Смотрите, дорогие друзья, вот так мы склеили боковушку и приклеили вот такую вот планку. Вот так у нас получилось. Это у нас бок, это у нас перед. Вот, дорогие друзья, делаем решетку. Вот таким образом я разложила. Это бамбуковые палочки. Сейчас я буду жидким пистолетом вот так их скреплять по кругу ровненько. И потом добавлять еще горизонтальные палочки. Как-то вот так вот. Сейчас я вам покажу примерно, как я хочу. Вот так. Так. И вот так. Вот таким образом я буду делать решетку. Сейчас внутри, вот здесь вот в камине, я еще пройдусь акриловой краской. Смотрите, я вот понаносила немножечко, да, наносила краску. Вот он так будет блестеть внутри. Готова у нас такая вот решеточка. Вот такая вот она получилась. Нам ее останется закрепить. Вот так у нас получилась боковушка. Я покупала. И вот такой темно-серый. Немножечко перепутали. Светлого не было. Вот такой вот темненький взяли. Бока вот такие вот темные у нас получились. Но еще нам нужно сделать низ. Вот этот вот. Сейчас мы его доделаем. Будет у нас красиво. И вот здесь вот боковушку я еще не доделала. Вот у меня еще боковушечка не доделана. Вот камин я немножечко подняла. Вот эту вот нижнюю планку я буду обклеивать. А сейчас я буду обматывать дрова гирляндой. И посмотрим, что получится. Посмотрите, дорогие друзья, вот в камине я сделала маленькую дырку, чтобы туда продеть вот эту вот вилку для того, чтобы включать камин. Ну, гирлянду, проще сказать. Вот, посмотрите, вот так у нас получилось. Вот так мы обмотали дрова. И вот они как красиво горят. Я специально покупала гирлянды, чтобы они не моргали, а вот одним цветом были. Вот такой вот. Сейчас будем ставить решетку. Вот такая вот у меня решетка получилась, дорогие друзья. И сейчас я развела акриловую краску. И посмотрите, у меня еще есть вот такой вот акрил с серебром. Я изначально вот здесь это покрывала и вот здесь вот. Ну так, слегка, потому что здесь серебряные такие штучки. Я решила, что, чтобы сгармонировать это все. И сейчас я буду покрывать вот это вот белый с серебром, с оттеночком серебра. Посмотрим, как получится. Извините за творческий беспорядок. Вот посмотрите, я одну палочку бамбуковую прокрасила. Сейчас буду прокрашивать все остальные, только с одной стороны, с лицевой. А с другой стороны я их прокрашивать не буду. Вот посмотрим, может быть, нужно будет еще просто провести чисто серебряной краской, для того, чтобы эффект отражения был. Она такая с мерцанием. А вот посмотрим, как будет дальше.
Смотрите, дорогие друзья, вот так вот он получился. Я его покрасила белый акриловый и чуть добавила серебристый. Но сейчас подсохнет, я еще немножечко на кончике, посерединке, так немножечко отреставрирую, чтобы он блестел, чтобы он был таким серебристым. Сейчас подсохнет и посмотрим, будем делать дальше, посмотрим, что получится. Вот посмотрите, как получилось. Сейчас я еще поближе. Вот как-то так. Если смотреть издалека, то это вот так вот выглядит. Такая решеточка, она белая. Я думаю, что ее можно будет еще подкрасить беленьким. И будет очень даже красиво. И вот еще низ я решила вот так вот обклеить маленькими кирпичиками. Сейчас сюда делаю, покажу вам, как у меня это все получилось. Ну вот, дорогие друзья, смотрите, я сделала на низ вот такой вот декоративный кирпичик. Вот так вот он получился. Сейчас я вам покажу. Вот так вот он получился у меня. Вот такой вот камин. Извините за творческий беспорядок. Сейчас приберусь и сниму вам уже всю красоту. Вот такая вот красота у меня получилась. Наконец-то я доделала его.